Так, перед нами Opel Astra 2002 года, 1.7 Isuzu двигатель. Значит, стартер замена, ремонт стартера, снятие, установка. Значит, чтобы добраться до стартера, значит, сразу отключаем аккумулятор, убираем аккумулятор, то есть снимаем площадку под аккумулятор, крепится на 3 болтах. Вот эту электрическую часть тоже отсовываем в сторону и достаем. Дальше вот там вот этот жгут держится на пластине. Эта пластина держится болтом, который держит стартер. У меня там головка на 19. Значит, откручиваем верхний болт крепления стартера. Дальше спускаемся на низ. Значит, в этом двигателе стартер находится сзади двигателя. Добраться до него только можно снизу. Очень мало места, но все возможно. Значит, идет шланг от корпуса фильтра масляного в поддон. В общем, шланг снимаем снизу, там масло не потечет. Ну, конечно, если вы только что мотор не заглушили. И трубку убираем вверх, чтобы появился, как говорится, доступ к стартеру. Значит, откручиваем нижний болт. Там идет вот такой. Значит, массу гайка на 13. Провод массы откручивается. Дальше на 17 ключ. Откручивается нижний болт стартера. Значит, на 13 на втягивающем плюсовой провод стартера и подача плюса с ключа. Там под отвертку у меня болтик откручиваем. Так, ну и типа после этого как будем снимать. Так, в принципе, стартер я вот достал. Но, чтобы его достать, там надо покрутить, повинтить. Еще открутить со стороны, вот этой стороны. Вот здесь крепится на 2 болта вот такая пластина. Это со стороны топливного насоса, грубо говоря. Вот, нам этой стороны. Они мешают, чтобы тягивающему мешает, чтобы оно вылезло, появилось пространство. Также этот провод немного цепляет, когда вылазит, но аккуратно проворачивайте, без силы, крутите, пробуйте. И в конце концов стартер у вас в руках. Ну вот, разложили мы стартер по болтам. В принципе, что сказать. Засран, это однозначно. Редуктор, шмуадуктор. Там втулки-шмулки будем зырить. Ну, то, что в нем срач. Где-то, понятно, он на бачок подклинивал. Но подклинивал не смертельно. Якорь с элементами. Особенно вот кака-бяка. Так, сейчас покажу. Втулка с задней крышки выпала. То есть она там уже винтилась, крутилась. Как бы вот шлеп. Вот она вам. И тоже целая куча материала со щеток грязи. Вот, значит, щетки. Смотрим, что с ними не так. И видим. Смотрите вот на ту щеточку. Где она там? Где этот фокус? Оп. Вот она, оп. И она, получается, в щеткодержателе застряла. И нифига не касается, не прижимается коллектора, по которому должна шуршать. Вот вторая щеточка. Короче, поэтому коллектор наш пригорел. Так как щетки-то еще не износились, в принципе, могут работать. А она уже, он себе стоит в нем. Вот вам и стартер еле крутит. Не то, что еле, он давится и останавливается. Ну, еще прозвоним данный механизм на короткое замыкание межвитковое.
чтобы зря не заниматься ерундой, собрать, поставить, чтобы он работал. Как-то так. Почистим, помоем, отремонтируем. Вот, лежат у нас уже помытые детали, чистенькие. Сейчас будем собирать стартер. Все, стартер собран. Чинно, благородно, чистенький, аккуратненький. Будем устанавливать. Все, стартер стоит на месте. Самая чистая деталь на двигателе.